Вот вам идея. На ранок, грубо говоря, берите, робите. Перематывайте в начало. И, в принципе, абсолютно элементарно робите старинку. Позднее покажу, там, как я это все оформить. Вот. Супер, что-то там хотел круто снять. Какие-то там навороты. Короче, все очень просто. Берете, робите старинку. Подписывайтесь и потихонечку, потихонечку, потихонечку наращиваете аудиторию. Я вам буду помогать, рассказывать знову ж таки, да, зроблю, потом якийсь курс, але, ну, треба розуміти, що це вам, типа, цікаво чи не цікаво. От я на цьому деле, так сказати, сижу. С одной стороны, проблема в том, что миллионов там я пока що не получил и опустились, скажем так, доходы с доходностью, но в то же время наращивается аудитория. Відповідно, у меня есть какой-то журавль в небе, и я знаю точно, что, грубо говоря, рано или поздно доходность вернется. И я буду снова богатый, успешный, из хаты, и все у меня будет четко. Вот. Поэтому это такая моя пенсия. Тут можно и с одним глазом работать, бачите, и с пальцем, я не знаю. Сидишь вот себе в телефоне, клется и все. Даже если ты не умеешь там типа монтировать сильно, что-то там выкабылучиваться, можно в принципе найти там где-то какую-то цитату, сделать там все. Оці листівки привітання, це типа, класіка жанра. Значить, взагалі, ну, зверніть увагу, там, я думаю, в кожного є людина, яка присилає вам ті листівки, привітання. Вот. Але ніхто не думає, хто на цьому всьому ділі заробляє. Соответственно, ви можете теж на цьому заробляти. Саме головне, щоб вам подобалося. Бачите, мені воно тули там, історію, всякі такі моменти. Ну, я люблю такі віші, допустимо. Так, диваемся. Видите, группа. Так, о, это вообще збройні силы. Ну, понятно. Так, и вот вы точно так же можете идти поделать. И, кстати, вот вопрос. О, ха, -ха смотрите, Португалия, но Керуя, Индия. Видите, вот индусы не сплять, они колбасят деньги. Кстати, ну, индусы, бангладеши, там, они шпилят по-страшному эти все темы. Украинский паблик, кстати, в основном, Лупаша-то армяне. Вермения любая, как Капздець. Причому шлак такий туле просто. І потім, ну, вот на этом, типу, заробляє. Наші люди підписуються досить активно, досить активно зараз йде нарощення аудиторій. І, відповідно, вот я зараз навіть спробую знайти. От і відповідно вони потім ну, забивають мізки нашим, типа, людям. Ну, не типа, а нашим людям реально засирають мозги. Так, от, от дивіться, наприклад. От, бачите приклад? То есть, ну, херня полная, сгенерирована там э -э штучным интеллектом. Вот, и вот, да видите, ну, просто бред полный. Ну, там, такая вот, чисто посты на уровне идиотов. Вот, и у них все вот это вот тип, типично, но они шпилят сразу по, я не знаю, там, бачите, тупо, ну, интеллект зарисованный, какие фингалы там, вообще абсолютно по барабану. Вот. Ну а потім вони почнуть затирати нам там всяку хрень От у нас є трошки, бачите, людей, які ну, пишуть, що це дегенерати. Вот. Ну, їм плевать, тому що основна маса людей все одно їх не розуміють. Клацає, тицяє один пост там підписується, дивіться, от Іспанія і Німеччина, бачите? Іспанія, Німеччина сидить. І вот. готувати старинку Як її використовувати? Там є мільйон варіантів. Від політичного впливу, там, заканчує, реально там просто монетізація. От теж, да, цікавий світ. Шарман Баржан. Так, то же саме, бачите, 20%. Тобто вони навіть ну, ще не паряться, щоб якось там щось спрятати. І по барабану от, смотрите. От, ну Вони на сайт, людей, типу гонять, бачите? Заходимо біц. ну тоже дилетанты, ну они массой берут просто, у них 150 миллиардов идиотской хрени так вот, кстати, бачите реклама спонсорский контент, МГИТ ну, досить непогана компания лояльный вид такие, пидхит до рекламодаций до ну, цих, ну до сайтов короче, значит и вот такие сайты, вот Ні на що більше не здатні, бачите, вони беруть, залишаються там на першому рівні образно говоря, монетізації. От там гід, в принципі, ну, їм хватає. Ну, але це там копійки приносить. Ну, беруть беруть об'ємом. Так, знову ж таки, якщо вони там в якомусь Бангладеші, Вірменія, ну. Вірменія. Коротше, теж народна думка, ну це. всякого бреда просто немерено. Если вы будете пилить хороший кейс-контент, вас реально вообще будут собрать куча народа. так Украина. Вот. Ну, короче, бреда такие всякие бачите. Ну, у них, кстати, с сайта нет. А, не, вот, они так, типа, в комментах кидают. Ага, они работают на Телеграм, бачите, типа, Телеграм качается. Ты еще ого, бачите, у них 283 человек, тысячи человек. Кстати, ну, монетизация этого телеграмма это отдельная тема, потому что меня вот только на днях приняли. Я же говорю, что у меня какое-то было выгорание, я все так сдался, короче. Вот, все, я понял, у меня крутейшая работа, вот, значит, я снова повертаюсь в рейтинге, там, джек, и мы, короче, на бирже, уже котируемся на бирже телеграм-каналов, ну, и тоже, типа, будут пенензы. Активность у нас очень высокая. У нас активность там ну, до 500 тысяч в день. Несмотря на то, что маленький канал. Плюс дуже богато всяких подонков тырять у нас посты. Вот. Но с другой стороны мы выступаем таким себе флагманом какого-то адекватного ну, блин, <laughs> не знаю, как адекватного света, блин. Тому що ну, это вообще, бачите, маразм. Тобто, якщо тисячу українців зроблять такі сторінки, ну, в принципі, всі будуть заробляти якісь собі гроші. Навіть, ну, про суми це навіть краще не говорити, тому що там, комусь покажеться це дуже багато, комусь там типа, мало ну, все дуже відносно. Загалом гроші роблять тишу, і відповідно, якщо так сказать, немає мозгів, нормально все це поробить, то игрушей вам типа не будет видно поэтому не, там нема смысла что-то там рассказывать показывать так ну вот они качают телеграм и сто процентов у них там вагон этих старинок так дивимся вот народная думка короче такое все так что тут позитивная зона то же самое бачите тупо манипуляторы сволочи вот ссылка в описании тут миллион двести подписчиков вот ну они четко вот на, на манипуляции херачат просто. Ну, опять же, вот видите, у них такая штука, у них много старинок, они ничем там особо... Это Це целые фабрики работают, они абсолютно им пофигу, ну, на там какую-то репутацию, не репутацию. Но они умеют делать, вот, Германия, бачите, Вермении и один украинец. Так, значит, они берут количество, бачите, помыка, херейка, там все, им плевать. Эта старинка сяде, Facebook ее всадит, по-любому, но ну, у них, ну, вот такая тактика. Я не знаю, сколько у них там тысяч. Я, грубо говоря, 14 лет в этой теме сижу, а люди, наверное, вообще там от первого дня. Хотя в начале вообще на Фейсбуке можно было там типа лупашить. Так, дивимся, мудрые цитаты, то же самое, да, вот можете делать мудрые цитаты. Ну, вот у них, бачите, тоже почерк типичных дебилов. Вот, бац, я зробив, дайте там то все, все гениально Ну, то, короче, вот просто, ну, то есть уровень идиотизма. Но прелесть, опять же, в том, что вот такой идиотизм, он практически не монетизируется, кроме как нагоняется старинка, бачите, свежая. Вот, что-то на 100 Испания. У, у цих ребят, может быть, стра... тактика просто сбор э, людей, как бы. Ну, и, кстати, они, видно, не знают всех приемов, потому что у них, скажем так, можно было бы больше. Я уже сразу, сразу бачу, что вытянуть можно было бы больше. Ну, может, им просто пока что не надо. Но, опять же, видите, они, вот, падлы, по сути, на Украине, бачите? Вот, опять же, почему, почему наши люди ничего не делают? Вопрос. Вот, смотрите, то же самое. Вот, бац Тик зробила его на старинку Вот, то же самое, бачите щойно, щойно. Вот, тупо сгенерированные Фотки, херня на, пост на масле Полная манипуляция Вот, и, значит Что-то оно там Пытается себе развить Сто процентов конвейером Херачит, вот, выстояна старинка Тринадцатый год Ну, вот, это Хоть люди молодцы, там, пишут, как бы можно подать там жалобу, но это тоже далеко не зайдет, там те жалобы бесполезно даже тратить, не хочу времени показывать, ну могу показать. Так, давайте вот, например, тут три точечки, поскаржитесь на запис, так, поскаржитесь, ну и выбираете, что там, шахрайство. ну, опять же, я там, это уже проходил ими, я не знаю, там, может, тысячами их надо подавать, две там, буду хрень. Вот, то же самое, бачите, пень, пень, пень. Вот, я про это вам готов рассказывать, вообще, не знаю, тут миллиард нюансов, потому что я столько всего, про всю, всю хрень бачу, знаю, и нам нужно, ну, как бы, ну, в принципе, делайте старинки свои, свій контент запілюйте. От я добавлю, не знаю, сьогодні, завтра, не успію на днях. Добавлю в Телеграм. І буду там ну, потихонечку вас, как бы, собирать все. Значит, самое главное там, хто до цього момента, да, дослухав, грубо говоря. Самая главная фишка в том, что вы будете работать со связкой социальных сетей. Вот. Відповідно, що таке зв'язка. Вот, наприклад, грубо говоря, Facebook, TikTok. Давайте покажу там, да, вот типа связка. Ну, вот просто одну связку покажу. Так, дивимся. Вот, например, грубо говоря, канал ВиЧНСН в, в, в Телеграме. Последнее видео тут, черти когда было. Особо его никто не ВД, Но просто протестировал. Связка там, грубо говоря. Связка работает. Что такое связка, грубо говоря, вот. Взяли видео сюда, залили на, на, на пустый, можно сказать, канал. Активность очень хорошая, все, но они ничего не платят. Это типа еще в, ну, да, в Украине канал. Ну, короче, да, в Украине канал. Такие есть тут фишки, там прямые эфиры, там все такое. Ну, честно говоря, мы на времени этим всем заниматься. Программы, крейтеры, херейторы. Я люблю, вот как бы видео, грубо говоря, сделала, там миллионы просмотров заработал денег вот вот это я люблю а вот это вот хрень по типу ну вот давайте покажу вам там типа миллионы параглядю груши не покажу так проблемы бачите вот то же самое следить надо за стариночкой все давайте гарни порой это я так сказать 4 месяца назад трошки э, папа по, по -по побаловался не так Короче, дуже багато всяких экспериментов за время жизни <laughs> прошло подписывайтесь на телеграм и я буду тоже рассказывать как так сказать не наступать на грабли чтобы не это давайте по -по покажу допустим по видео так что у нас тут бац сейчас подгрузится так вот подгрузилась да там грубая ну вот пошел там это вот свежачок тут Давай, грузись, что-то не хочешь грузиться, не знаю. Скотыняка, так ну давай, как, как бы. Угу, угу. ну вот давайте да поднимемся бачите там 18 тысяч лайков там 19 600 тысяч просмотров что у нас тут 300 тысяч просмотров вот 1 и 7 миллиона просмотров но это для сбора мы робимо видео значит благодейное это... так тут 2,5 миллиона просмотров один тиждень тому один миллион ну как бы про перегляды есть есть перегляды за месяц, шо, давайте глянем глобально, за месяц, что у нас тут? 28 дней восстаний. Что мы отрымали? Так, отрымали, бачите, да, при, приличные цифры. 20 миллионов, 771 тысяча. 8 тысяч подписчиков новых. Ну и пошло-поехало. Кстати, вот... Ну, знову ж таки, я говорю, тут миллион есть нюансов. Это для дорослых старинок. Не буду малышей там расстраивать. Пройду вот на стариночку тут. Есть, певна активность. Ну, и типа, это старинка такая, с таким контентом. Типа, коты, собачки, там все такое. Вот, и, в принципе, дивимся, да, миллион семьсот переглядів. что у нас тут так вот ну тут типа все окей конечно же когда вы там ведете такие лайтовые коты собаки все дела то видповидно и ну типа за что вам там какие там страйки грубо говоря но ну есть нюанс типа не порушивать авторские права так, да, вся, что тут, ну, так, статистика, вот, монетизация. Так, загрузим вашего контента. Тара, тара, та, та, та. Вот. Что мы тут дивимся? Так. Это старинка. Вот. Питание. Вы не зарабатываете гроши на цей стол. Так. Что осталось? Та -та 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 -та. Так. И. Это я апелляцию уже подал. Значит, это одно видео. одно видео, она монетизована. И, ну, на телефоне тут, знову ж таки, не показываю а, типа, обмеженный там нюанс. Снова ж таки, це я лазил внутри самого Фейсбука. Вот, еще есть додаток бизнес свит и тут можно по более детально полазить всякого там подавить статистику так вот дивимся бац так ну, тут Инстаграм даже не, не работал, ничего такого. Вот, и собака, и, бачите, 15 тысяч лайков. чин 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 так. Вот. Есть пост торпедный. Можно тему развить, так сказать, но тут некогда этим заниматься. Кстати, кому надо, старинка может извертаться. обговорим цену. Старинки є на продажу тоже. Тоже в телеграм каналі буду писати. Кому там, типа, леньки розвивати. З нуля можете купити старинку і там стріляти. Так. Буду закінчувати, потому що я говорю на цю тему. У мене просто можу безконечно розказувати показувати. Так, все, стопе. Всем спасибо за увагу. Робіть старинки. Все, цілую люблю. бувайте.